посмотрите город детства, чтобы детям показать. Как же будет интересно все на свете изучать. Хлопот слон воды набрал, сам себя он искупал. Вот наш Петя петушок, ярко-красный гребешок. Словно облачко стоит, мне обечка говорит. Ноги с длинной шеей, наш жираф всех веселее. Яркая, красивая бабочка летает, своей красотой настроение поднимает. Мишка косолапый по лесу идет, но он добрый, детки, вам малину соберет. Рыбка плавает молчком, управляет плавником. Панцирь черепахин дом, ей ведь так уютно в нем. Пасут корову на лугу, в ответ мы слышим му-му-му. Днем спит, ночью летает сова, так птицу называют. Вот веселый крокодил, он по Африке ходил. Лает пес, сторожи свой дом, если добрый, виляет хвостом. Лошадка на лугу стоит и кругом говорит. Зарычал наш царь зверей, львенок любит всех детей. И резвится, как ребенок, добрый маленький тигренок. Птичка по небу летает, крыльями всех обнимает. Дорогие подписчики, меня зовут Настя, и мне 3 годика. 3! Это мой канал «Город детства». Поставьте лайк. Подпишитесь на канал.